Итак, мы решили пройтись в лес. С вами, как всегда, мы. Итак, мы уже в лесу где-то час. Не нашли ни одного гриба. Но я нашел кое-что поинтереснее. Папа, скажи, что это хоть в какой-то степени интереснее грибов. Несъедобное. Вот вам и подсказочка. Короче, смотрите, остановились мы в лесу на велосипедах. Думали, посидим, может, перекусим. И тут на тебе вижу вдалеке якусь светлую фигню на дереве. Подхожу, а там череп. Причем, судя по всему, или козий, или коровий, или конячий. В общем, чей-то череп. Мне прям стрёмно становится, когда я на него смотрю. Аж мурашки по коже. Ой, что-то плохо аж стало. Ой, не дай бог оттуда паук вылезет. Ой, в общем, вон где наши велосипеды. А с вами, как всегда, я, папа и лес. И мы, как всегда, без грибов. Зимой не сильно грибы растут. Ну да, кстати, у нас сейчас зима. И вот мы, как дурачки, решили припереться в лес. Мало того, что на велосипедах после дождя, так мы еще и... Ну да, тут не особо видно, что дождь был, но все равно в некоторых местах видно, что дождь был. Так мало того, что мы на великах приехали, мы же еще и зимой приехали. Хоть снега нету, но все равно зимой, когда сыро там, не знаю, все грибы уже пособирали. В общем, суть этого видео такая. Можете приехать в лес за грибами, а на дереве можете найти какой-то вот там вот череп. Да. Это не реклама пауэрбанка, если что. Я просто случайно его показал. Вот, хотите еще раз посмотрите. Попробуйте понять. Это перевернутый текст. Ладно, всем до встречи. Пока.